Звук волн, пусть небольших, и отвлекла от них купальники туристка на пляжу. Блондинка в черном, как ворон черный в небе. Кроме нее не видно никого, объятой море. На пирсе рыбаки, у пирса парень. И сам я на пляжу лежу, вокруг только песок. Любители послушать звуки волн, подпевы ветра не убывает. Одни приходят, кто-то уходит, и в одиночестве не остается море. Я босыми ногами вошел в море, узнать, мажиха ли блондинка наша. И не выходит из воды она, в осеннем море плавает она. И смелою походкой вышла рыбка, ушла на пирс, и след ее простыл. Все новые я вижу лица, приходят и уходят к морю все. Смотреть не надоест на море и слушать звуки его волн, как растекается на берегу она, обратно уходя под волны в море. И на макушке белая пенистая волна, а берег, ударяясь белою волной, и белой скатертью покрывая берег, уходит, покрывая ее вновь и вновь. Гостеприимная она всегда, всегда есть что поесть, а отдыхать ты можешь там всегда. Вам холодно не будет никогда.